Заложила уши, капец. Янка, что делаешь, когда уши заложила? Что-то мне не нравится чемодан. А, вон там. Стоит. Что, висит? Да, надо где-то остановиться. А тут и нет Здесь я не места. могу остановиться нигде. Что-то мне не нравится чемодан. Не мог Там мои вещи. Подлец. Приехали уже, еще 2 минуты. Развязался. Развязался? Капец. Тут негде остановиться. Где стать здесь? Если ты встанешь и подъедет какой-то идет и убьет на месте, скажет, что так родился. Ну да. Вот здесь я встану. Под знаком. Ну а что делать? Окей. Что делать, если мы не слезть с дороги?